Ну, как зашел в поворотик-то. Трюкач. Бать, скорость. Погоди. Ой, блядь, олень. Пидор ебаный, блядь. Вот скажи мне, дурак, а? Давай. Смотри, что с тобой. Тормози. Ништяк обогнал, придурок, блин. Да неужели там вот колей все подождись? Во, размотался, придурок, блин. Ой. Охренеть. Блядь, придурок, что ли? Ёбаный идиот, блядь.
Держи, заяц. Легче. Ну, блядь, что ты дали? Козлы вонючие, блядь. Блять! Тихо, тихо! Но экономическое и политическое положение, в котором Россия в последние, наверное, уже можем считать, 2 года находится, как-то всерьез повлияло на отношения нашей страны. Так беседишь с будкой.
Там не пить, а труп там лежит. Труп, ну. Дай бог. Так вот. Ой, тут по жестко, тут вообще по жесткому. Просто смотри, тут месиво. Тут и фуры. Фуры. Опа. Там еще и телега. Труп лежит, на. Фу, тут стрель.